Итак, процесс приготовления леденцов от кашля из сахара достаточно прост. Берем пару ложек сахара, добавим еще чуть-чуть, немножечко воды, наверное, 2/3 столовой ложки. Раз, два. И, пожалуй, надо включить газ и поставить ковшик на плиту. Так, перемешиваем. Надо аккуратно, чтобы ковшик не уехал. Так, наверное, все-таки воды маловато. Так, мешаем, мешаем. Да, добавим еще водички чуть-чуть. Наверное, получается чайная ложка. И начинаем перемешивать. Процесс перемешивания достаточно долгий и не то чтобы очень сильно. Это, конечно, не часы, но минуты 3-4, наверное, это процесс занимает. В конечном итоге мы должны получить смесь такого карамелевого цвета. Сейчас все должно закипеть, пойдут пузырьки, но это еще не значит, что все готово. Будем ждать все-таки изменения цвета и структуры. То есть, я думаю, вы по видео заметите, когда придет время вынимать леденцы. Видите, на самом деле, да, начинает только кипеть, появляются пузырьки, но цвет еще светлый. Итак, надо все время перемешивать, чтобы смесь не подгорала, не налипала. В общем, сейчас он будет кипеть и бурлить некоторое время. Не знаю, будет ли все это в прямом эфире, или я в конечном итоге обрежу видео, чтобы не утомлять вас процессом помешивания. Да, видите, ковшик уже нагрелся, поэтому приходится брать специальную тряпочку. Вот, видите, бурлит, кипит. Красота, да? Сейчас время уже такое холодное, много людей болеют и кашляют, и это вроде как народный рецепт, еще, наверное, с советских времен. И люди считают, что данная сахарная смесь помогает бороться с кашлем очень эффективно. Итак, смесь бурлит, кипит, видите, покрывается огромным количеством пузырьков. Да, вспоминая старую рекламу, так и хочется сказать, что все дело в волшебных пузырьках, но нет, конечно же, дело не в них, но тем не менее нужно тщательно все перемешивать, несмотря на эту бурную активную деятельность и кипение, чтобы ни в коем случае смесь не подгорала. Поэтому тут надо смотреть и быть внимательным, потому что, конечно, все это происходит на огне. Да, и нам все-таки нужно сохранить в целости и сохранности наш ковшик, и все-таки получить желанные леденцы, дабы обезопасить себя от кашля, потому что все-таки кашель — это вещь такая очень неприятная, особенно если он затяжной. Вот, видите, смесь начинает уже густеть, и все-таки, да, уже появляется некий карамельный такой оттенок, цвет уже изменяется, становится темнее. Может быть, если на видео не очень, вот видно, хотя, по-моему, видно. Вот видите, на видео видно, он начинает уже темнеть. Такой приятный карамельный цвет. Все, можно доставать и разливать леденцы на тарелку. Вот у нас получилось несколько леденцов, которые можно пробовать. Да, когда они остынут, можно их рассасывать, если вас мучает кашель. Будем надеяться, что данный рецепт вам помог, пригодится, и вы будете использовать метод приготовления, если потребует того ситуация. Что ж, видео подошло к концу. Будьте здоровы, подписывайтесь на обновления.